Всім привіт! Рада вітати вас в прямому ефірі на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас традиційно найкращий астролог не лише України, а й не побоюсь цього слова, тому що його прогнози завжди точно, завжди збуваються і завжди правдиві. Влад Рос. Вітаю Так, да, Добрий, день, терпі Владе, Ну всі спостерігають за новинами, всі чекають якихось заяв, якихось подій. А там переговори з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. А, а ворог... Тепер Меркурія закінчується. Все, пусте порожнє, седьмого числа закінчилося, Сьогодні восьмое, дорогі друзі. Все, ретроградна Меркурія неможливо було договоритися від слова совсем. Меркурія – це планета переговорів. Не вірте нікому, що можна було договоритися в останній місяць. Але ж Рашка продовжує обстрілювати міста України. Знаєте про трагедії і в Кривому Розі, і Київ на вихідних. Також були жахи. Чому так відбувається? Коли вже чекати цьому припину? Ми бачимо, що Рашку зупинити ну не може ніхто ну нічого надіє на цього диктатора. Ну, во-первых, зносик к сожалению, був прогноз. Я говорил, что будут бить как по Ахмадету, то есть по детям будут бить и наносить удары. Кварталы, я это подозревал, я это прогнозировал, к сожалению, мой прогноз сбылся. А сейчас они еще будут по лекарням стрелять, по значит, там, где у нас здравоохранительные какие-то находятся организации, по благотворительным фондам. Вот это их любимое занятие. Но дедлайн у них 17 число, дорогие друзья. Дедлайн поставленный им в том числе и Дональдом Трампом, который в последнее время наконец-таки стал заявлять, что его не удовлетворяет, не удовлетворяет то, что Раша бомбит нашу страну. Да? То есть и по кривому рогу особенно ему не понравилось. Но самое главное, от него отходит самый главный национал-рашист Илон Маск. Илон Маск все уже не фаворе в таком большом, как был раньше, значит, у Дональда Трампа, а именно Илон Маск пропагандировал и продвигал российскую теорию. Поэтому это очень хорошая э, ситуация для нас. Ну и Раша нас будет бить ровно до 17 числа. 17 апреля будет дедлайн. Если 17 Раша продолжит нас бить, то будет нефтяной эмбарго против этой страны. Большие вторичные санкции тем странам, которые, которым Раша продает нефть, например, Китай. А, осталось не так Довго ждать, дорогие друзі. Ближайшие 10 дней можуть бути для України но але він може одразу закінчитися 17-го апреля. Тобто, все-таки дійсно цей дедлайн. Чистий четвер. Тобто цей дедлайн справді існує. І да, якийсь тиск на, тиск на Путіна, ну псевдо Путіна, як ви кажете, від Трампа все ж таки є. Сімнадцяте апреля Все четверта, друзі. Всі а... прямо на страстну п'ятницю 18 числа. Потому что 17 число это последний день по дедлайну, когда Лили Путин может по нам стрелять. Владе, теж тут таке питання, коли на Київ там було п'ять ракет, як летіло, чотири з них не збили. Я там вже там одна тут. Ну я не пам'ятаю так вже точно, але кажуть, що їх не збили, балістичні, балістичні, так всі... так, тому що це були якісь а, ракети нового покоління. Ми їх не бачимо і вже починають лякати зараз, що мовляв у Рашки якась мега потужна ракета, яку ніякі ППО не бачать і ніхто збивати не буде. Чи так це? А дело все в том, что у нас не хватает значит, ракет для нас, не хватает ракет для Патриот, чтобы сбивать все это дело. Дональд Трамп нам ничего не поставляет. Патриоты никаких ракет нету. Мы истощили все запасы Патриотов, поэтому мы не можем сбивать баллистические ракеты. Ничего, ничего Раша нового придумать не может. Единственное, что эти баллистические ракеты были корейского происхождения, а мы к ним не привыкшие. Понимаете, в чем дело? Вот. Те, тот запас баллистических ракет, которые Корея, Северная Корея предоставила расистам, это примерно 300 штук, они из-за того, что у них свои закончили, они начали использовать северокорейские, а мы к ним еще не приспособлены. Поэтому нужно каким-то образом все-таки приспосабливать эти ситуации. И, конечно же, вот ближайшие 10 дней – это самое опасное, которое только могут быть для Киева и для нашего президента, которого хотят убить, уничтожить. Хотят, чтобы у нас поменялась и Верховная Рада, их уже даже Стефанчук не удовлетворяет. Короче, они хотят, чтобы у нас, наверное, некий такой Арестович был. Но я думаю, его не будет. Во-первых, его уже никто не пустит на территорию Украины. Наверное, придется ему президент, на президентские выборы идти за границей, стать президентом за границей у нашей страны. Но, слушайте, осталось ждать немного. Либо все-таки будет перемирие на месяц после 17 числа, либо его не будет. Но я всегда вам говорю про май месяц. Я всегда говорил, в мае месяце все должно быть хорошо. Посмотрим. Влада, тут подписчики наши пишут, что Одесса вас любит и передаёт вам витание. Да, привет, Одесса. Я всегда обожаю свой любимый родной город. И, конечно, как же я без Одессы, как Одесса без меня. Ну, и это какая-то сумасбродная ситуация. Тут у нас хотят переименовать город Одессу в Хаджибе. Это полное идиотство. Если какие-то киперы у нас приезжают, это халифы на час и начинают нам сносить там всякие памятники, там, Запрещать, значит, улицы Жванецкого, Ильфа и Петрова, Киперов э, Ваут вообще. вообще. Ну, можете себе представить, Одессу переименовать в Хаджиби. Это какой-то да а, а почему не в Качуби, как изначально назывался этот город? Ну, то, ну, это бред сумасшедшего. Ну, я посмотрел, вроде бы не, не, не доведу до, до этого, но Кипер хочет переименовать город Одессу в Хаджиби. Кипера, Жак. дорогие друзья, подкипелить. Я бы так сказал. Влады, а, а чьи загрозы для Одессы до конца тижня? Есть. Существует опасность, что опять может что-то прилететь. Да. И самый вот такой опасный момент, прямо перед 17 числом, да, вот в ближайшее время, это значит, 12, 13, 14 апреля самые опасные вот такие моменты, что-то что, -то, что -то может прилететь, жахнуться, вот такая вот ситуация. А дальше может быть более-менее благоприятная ситуация, потому что 2 апреля, половина апреля намного мягче марта и первой половины апреля, и все планеты станут директными, то есть не будет ни ретроградности, ни, ни Меркурия, ни Венеры не будет ретроградности, коридора затмений не будет, то есть намного мягче, мягче вторая половина апреля. Вы даже себе не представляете, как, Що після цього а, значить, Армагеддона, який нам мовити до 17-го числа, теж останеш? Влади, також таке запитання, тому що багато дуже майстрів mm. говорять. От і в мене там в ефірах, що от прямо на Пасху це саме буде пік, буде жах, буде страх, будуть валити арешники, будуть якісь ракети, кінжали, касети. Що бачите ви? Тому що ви кажете, що до 17-го. І взагалі, чи не рано прогнозувати там теж 20 квітня, тому що одні кажуть, що буде тихо, інші кажуть, що буде жах. Ну от іменно 16-е, 17-е – це останні такі опасні дні. 15-е чи 18-е – це жах може бути прямо перед Пасхою. На Великодень я не, не, я не бачу, да, що там може бути плохое. Тому я думаю, от іменно 20-го все буде спокійно. Тобто... Есть... Поэтому можно будет расслабиться 20-21 числа. А вот прям перед Пасхой может быть действительно аромагенец со смертями вплоть до того, что может быть опять какие-то травы. И знаете, там травы, травное шествие, это же третий день после ужасающих ситуаций могут быть, да. И нам таким образом хотят испортить Пасху. А, так, дуже багато передають нам вітання із Рівненщини, із інших регіонів. Вітаємо Рівненщина, вітають, дивляться нас, і це прекрасно. Дякуємо вам, наші хороші, що дивитеся, що дослухаєтеся. Хочемо максимально попередити вас про небезпеку. Сама можу підтвердити, що справді зірки планети мають дуже великий вплив на ситуацію, на події. Тож прислухайтеся, і до речі. Зірки і планети мають вплив і на конкретно ваше життя. Тож, щоб зрозуміти, як вам краще його побудувати, які роки для вас сприятливі там, для роботи, для переїзду, для заміжжя, для народження дітей, будь ласка, контакти Влада Вроса є в описі цього відео. І він, як ніхто, Зробить вам найкраще ваш річний соляр, натальну карту. Звертайтеся, якщо у вас ще натальної карти нема. Тому що, на мою думку, ну, жити без натальної карти це як от йти сліпим кошеням. Я не помиляюсь, Влад? Абсолютно вірно. Поэтому дорогі друзі: плюс 38 063 ноль шістдетрі, п'ятсот двадцяти По вайберу, по ватсапу, тому можете легко саме зв'язатися і заказати. А, влада запитують, какие даты для Киева. чи уже остаточный, цей удар по Києву, чи є ще у є еще небезпека? В ближайшие недели самый опасный период для Киева. Сейчас может опять все что угодно лететь по нему там и так далее. Особенно выходные дни самые неблагоприятные, пятница, суббота, воскресенье. Будьте внимательны, если что сразу в ветру прячьтесь там и так далее, потому что опять может прилетать какая-то баллистика. Просто они они охотятся сразу за всеми, за Буданов, за Зеленским. Они же там, помните, там взорвали гостиницу в в Одессе? Mm -hmm. да? там где находился Буданов у нас два часа до этого. То есть они везде гоняются. Буданов для них самая главная точка. Он чуть два, он чуть два раза не убил их главного этого самого, Лили Путина там, и этого Патрушева чуть не, не грохнул там и так далее. Вот поэтому они за ним гоняются и хотят его уничтожить. Ну и, конечно же, э, очень темная, темная ночь перед самым рассветом. Э, рассвет, ли это все-таки чистый четверг. Я думаю, э, после чистого четверга есть очень большая надежда, что по крайней мере на целый месяц до 17 мая да, у нас будет перемирие. Ой, это действительно хочется, чтобы уже этот чистый четверг погнал геть, очистил нашу Украину от всех оккупантов. Ви знаєте, навіть влада не можу назвати їх е звірами, тому що звірі мають інстинкти і вони роблять якісь е там вчинки через те, щоб вони вижити не вбивають більше того, чим вони можуть чому діло. А ці вбивають все подряд. А ви ще до речі помітили мало того, що вбивають, так ще як вони тішаться, як вони тішаться тому, що гинуть наші діти, які жахливі речі вони пишуть про те, що треба всіх наших нацистських дітей в кунсткамери. і ну мене просто я просто не уявляю, яка у них колективна свідомість, якщо вони пишуть такі речі, і це прості, звичайні люди. Ну да, поэтому с нашей точки зрения Соловьев должен уже давным-давно быть в газовой камере. Ведь Скобееву его давным должно давным-давно сжечь на костре уже. А значит, кто у них там еще остается? Этот Попова повесить, дорогие друзья. Да, ну и все, все эти, блин, вот эти остальные, значит, там, политбюро этого ужасающего кооператива озера, всех, всех истребить, уничтожить и убить. Понимаете это? Это не призыв, это, это, просто нужно будет сделать. Наш украинский МОСАД будет всех отстреливать. Лавров в своей смерти не умрет, дорогие друзья. Убьем. А кто там еще у них там слишком это распинался, там, вот это, в ООН у них там какой-то Непейс находится. Дорогие друзья, скоро выбросим с 10 или там, с 30 этажа ООН. Всем, всем будет расплата. После того, как война закончится, все будут уничтожены. Наш масад український буде працювати як часики, як часи. А якщо Соловйов думав, що найхитрій будуть на Кома, от там його і присмертне агонії і знайдуть, розумієте, в газове каміння. Влада тут ще запитують: от чому, як ви думаєте, чому вони так от дивіться, вони вдарили по Кривому Рогу і рівно в день жалоби вдарили повторно, прямо по мирних, там, де діти. Це вони це якесь послання нашому президенту, і тут запитують, чи є ще повторна загроза для Кривого Рогу. Чорна мета значит, на Зеленському показывает это саме. уходи, не перейшли. ему чітко, не треба йти на второй срок, Нам нужен наш чоловік, наш, человек, наш да? Нам нужен Петр Порошенко, мы с ним все договоримся, проявим, это наш человек. Нам нужна Юлия Тимошенко, это наш человек, мы его хорошо знаем, у нас были с ней прекрасные газовые контракты. Уходи, уходи, убирайся, да, только не надо баллотироваться на второй срок. Вот это они показывают четко, да, что они хотят его убить. И пьют по самому больному месту, по родному городу нашего, нашего президента. И по Днепропетровщине в целом Бьют и бьют и бьют, понимаете, в чем дело. Но, я думаю, очень жесткое внутреннее состояние Зеленского, да, его несгибаемость все-таки сделает, что Украина победит. Я вам хочу сказать это однозначно. И коней, как говорят, на переправе не меняют. И благодаря Дональду Трампу сейчас нет никакой альтернативы другого президента в Украине. Дональд Трамп слишком много наговорив, щоб Зеленський не переизбрался, понимаете? Ну единого шанса, щоб він не переизбрался. Тут тип, наші підписники запитують, дуже хвилюються. От містечка на Донеччині, Славянськ, Краматорськ, Константинівка страждають від обстрілів. Але люди наші от, терплять, вони мужні, вони сильні. Але вони дуже хвилюються, чи не буде окупації цих містечок. Сейчас я посмотрю по харару. Харарная карта это как? А расскажите пока, что такое харарная карта? Может, вы не все знают. В момент задачи вопросов есть такой, значит, человек, задающий вопрос, значит, кредит, а человек, который отвечает ему вопрос, квисит. Это все вот такие, да? И, конечно, какие-то планеты, отвечающие за человека, да, это асцендент, который задает вопрос. А тот, который ему отвечает, диссидент да, и астролог, да, и смотрит в дом гороскопа, где реально может существовать ситуация, где заинтересованность вопрос, это Луна. И Луна у нас как раз находится в доме сейчас недвижимости, и у нее благоприятные аспекты. А, то есть на данный момент очень хороший аспект к Нептуну, что это дезинформация, что все будет нормально, что вас дезинформируют, говорят о том, что войдут в Краматорск, захватят Славянск. Константиновку, не дорогие друзья, в этом году не будет ни единого шанса, чтобы расисты вошли в ваши города. Не будет. А то, что будут бомбить фабами, это да, это может быть. Стирать с лица земли некоторые дома, это да. Ну, вот, что делать? Ну, будем работать над, этим, чтобы это все отбивать. А, так, же, то також мені сьогодні написали з Покровська, что Тетяно, э, не зайшли вони в Покровск, але нищать Не зайдуть. зайдуть. Але ж нищать і і запитують таке питання от людське, чи довго ще будуть нищити наші будинки, наше прекрасне місто? Дождитесь, дорогі друзі, мая місяця. Возможно, он все змінить. Ну і обрушення цен на нефть. Поймайте, вони ж там в Москві не мислять е, стратегічним будущим. Вони все время діють от як на даний момент. А Ася обрушиться нефть у найближчі, вона рушиться. За 50 долларов за баррель нефти уже невозможно воевать, вот как сейчас нефть упала. А если еще 40 будет за их юрлс, это уже от слова совсем не смогу, понимаете? И могу вам сказать радостную весть. Я думаю, что очень позитивно изменится все, когда Сатурн войдет в знак Овна. Это май месяц, Сатурн, это заморозка, Овен это война. Я думаю, все-таки конфликт будет заморожен после его вхождения. А то, что сейчас вы слышите, са самые страшные страшилки, Раша пойдет и на Харьков, и на Сосков, uh -huh. и на Запорожье, тут еще и Зеленский все это подогревает, но вот он делает специально. Самом деле. Чтобы все равно предупрежден, вооружен, нужно готовиться. У Раши нет ни, ни возможностей, ни, ни людей, чтобы захватить хоть что-то в ближайшее время. На всякий случай, да, они готовят всеобщую мобилизацию, аж на осень месяц, дорогие друзья, то есть подготавливаться они начнут с июля месяца и аж на сентябрь собираются набрать миллион человек. Это если, конечно, их не прижмет Дональд Трамп. А, но это только может быть не раньше, сентября месяца. Опять же, если Дональд Трамп не будет предоставлять оружие через Европу Украине. То есть он может продавать европейцам оружие, а европейцы будут уже за свои деньги поставлять его на. А, будем смотреть, но я думаю, поставка оружия идет очень хорошим способом говорят сейчас Жеша полностью загружен всем все терминалы работают то есть и все и поставка оружия идет в Украине при этом вроде бы Дональд Трамп ничего нам не поставляет да. ну все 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 идет а, ну такое ощущение даже не останавливается поэтому у нас очень хорошие возможности защитить себя в будущем и есть все шансы отстоять нашу матинку Украину Ну, а наша победа это то, что сохранится государство Украина, которое войдет в Евросоюз, а после смерти Лили Путина и в НАТО, дорогие друзья. Я абсолютно уверен, что мы будем и там, и там, и в НАТО, и в Евросоюзе. А Арестовича не слушайте, да. Но всегда можно выключить, переключить, зачеркнуть. Так, uh, тому що такі мракаб'єса не повинні присутствовать у нашому інформацію. Ну ось ви розумієте, що інформаційний простір він для того і є, щоб е, маніпулювати, робити якісь вкиди, закидати якісь наративи. Але ж я завжди кажу, що наші глядачі вони свідомі, вони вміють аналізувати і найголовніше відчувати. Е, просять подивитися газодобування на Харківщині, чи є загроза? Ой, по-моему, там очень большая опасность того, что там может э, сложности быть с этим, да. Вот. И даже так, вот такой э, значит, э, разрушительный градус, да, вот действительно, да. Человека в разрушенной лодке, да, тони, да, то есть вот такой. Э, э, к сожалению, да, вот Сумская, харьковская область, да, там действительно разрушена. Загроза є. Тут такий цікавий коментар. Сімпсони предсказали, що Трамп помре 12 квітня 25-го року. Чи може так і бути? Ну, вже нас Сімпсони передбачають. Ну, 12-й можна по-разному трактувати, може це буде декабрь, да, або перевернути там може бути 21 -е число, взагалі. Ну, по-разному не обов'язково прямо, щоб в эту дату. И то, что Трампа убьют, я уже давным-давно говорил на своем канале. Подписывайтесь на мой канал, это такой вопрос. И когда произошло первое покушение на него, и пуля пролетела мимо уха, мне все аплодировали, говорили, ну, Влад же Рос говорил, что на него будет покушение. А я говорил, что будет несколько покушений, и последнее будет летать, потому что родился он под асцендентом, связанным с убийством. 30 градус 2 – это градус убийства. Король, который падает, значит, со своей лошади, Там тоже такой символ есть, да. Либо король, значит, съезжающий, значит, на карете, которая, значит, под откос валится, значит, в конечном итоге на дороге. Поэтому Дональд Трамп будет убит. Это мое предсказание. Дуже багато дивляться нас за Херсону и запитают, яка ж доля Херсону? Херсон, очень опасность всякого рода дронов, будьте осторожны, там, особенно на каких-то остановках, чтобы вас там не было, FPV, вот эти дроны всякие там, и так далее, но вот то, что вас на этой неделе будут бомбить, этого я не вижу, а вот то, что нужно быть осторожным со всякого рода БПЛА и так Також дуже часто я розумію, це дуже влада болюче питання обміну, обмін всіх на всіх, чи бачите ви? І е, тут такий цікавий факт, що останніх два обміни були е, обміни уже нашими військовими, яких обміняли вже на щиті. Е, так, рідні зможуть похоронити своїх близьких, оплакати їх, але все ж таки, чому так мало стало обмінів живими? І чи бачите ви обмін всіх на всіх? Вот сейчас, если мы окружим людей под Покровском, вот эти, вот эти твари, которые хотят сейчас Покровска взять, если у Дропатова все получится, он там их возьмет в мешок, у нас есть будет возможность значит, обменять этих пленных, да, расистов на наших. Потому что наших пленных у них много, а их у нас мало, понимаете? Они хотят менять поштучно, один на одного, понимаете? Ну, такие ублюдки. А, поэтому в ближайшее время, особенно на Пасху, будет очередная партия поменян. Да. Всех на всех пока они не идут, но надеются, что все-таки в конечном итоге и всех на всех поменяют. И как минимум это три тысячи наших солдат. Я знаю точно по спискам, это 3000. А, а як ви вважаєте, тому що ем, кажуть, що багато е, безвісти зниклих у списки все таки не увійшли і їх так. спеціально не подають в списки? Тисячі та до 10, а можуть говорити, 20 тисяч можуть. Да. Ай-яй. Да, да. Тут влада пише дуже багато нам гарних слів, кажуть, що завжди в нас гарні цікаві ефіри з історичним підтекстом від влада і із влучним поясненням від вас просять нас робити сумісні ефіри частіше з вами. Ми дослухаємося обов'язково до бажань наших підписників. Тетяна га це найкраще. Як і Влад Рос, найкращий астролог. Зараз будуть казати, що ми один одного хвалимо, але це не так, тому що коли ти спілкуєшся, коли хочеш допомагати людям, казати людям якісь речі, які будуть попереджати, ну це колосальний обмін, насправді, енергією. Це відчувається, от і від ведучої, і від гостя, який в ефірі, і тому воно завжди йде от такий обмін прямо через ваші екранчики это такий... падает. Молодые люди, клянущиеся вечной дружбой. Видите, как все. <ріст> Тут такі цікаво питання. Что будет с тем, кто зараз в уж после відмены военного стану? Ну, сохранять всю свою життя, все свою жизнь, все будет хорошо. И на самом деле многие будут отправлены в Балтийские страны. Поэтому чтобы расисты не напали на них. Но самое опасное. Этой осенью, на самом деле, не война в Украине, а война в балтийских странах. Вот я предрекаю, что если война и возобновится этой осенью, после перемирия, то не у нас. У нас может быть какая-то форма АТО, там и так далее, неспокойно на фронте. А именно Раша хочет э, так сделать, чтобы какая-то статья перестала существовать в вот НАТО. То есть напасть на балтийские страны. Дуже, я не буду вже трошки часу нас вичерпується, але ще дуже багато у нас сьогодні питань стосовно деокупації різних населених пунктів. Взагалі, в загальному, що бачите по окупації до кінця літа. Нам запрещають сейчас идти в атаку. що ми знаходимося навіть в Белгородській області, это только наша ініціатива. Американці проти этого. Ну ми говоримо там, що ми хочемо защитити свої кордони, зробити якусь таку зону. значит, Лили Путин всегда говорил, что это санитарная зона. Вот мы делаем эту санитарную зону на территории Российской Федерации вдоль границы. Мы полностью, значит, все заминировали там, мы не будем куда-то идти вперед. Очень важно выбить врага из-под Покровска полностью его. Вот этим мы будем заниматься. Самое главное, значит, вернуть врага, освоясь от Покровска, вернуть, значит, нам час от эту высокую точку, мы этим занимаемся. И эти две самые главные стратегические задачи часа в Яры Покруск в ближайшее время будут выполняться. Владе, дуже дякую вам за те, що знаходите час, виходите до нас в ефір. Нашим підписникам дякую всім, хто дивився за дуже гарні коментарі. Я переконую, що справді наші глядачі це люди, які слухають, але не підвладні, тому що чують, аналізують, обирають канали з правдивою інформацією і е, порівнюють, скільки тому, що мене часто запитують, кому вірити. Одні кажуть одне, одне друге. Я говорю, ми. Хороші, ви завжди зважайте на те, от вже ж три роки пройшло. Аналізуйте, от ви дивитесь багатьох. От зіставте процентну, співвідно, процентне співвідношення, скільки, чиї, скільки прогнози здійснювалися, і так ви самі можете, зможете відрізнити, кому вірити, кому довіряти. Але перш за все, треба довіряти своєму сердечку. Влада, дякую вам величезне. Нашим підписникам нагадаю, що хто Ще не склав натальну карту. Чи річний соляр, будь ласка, контакти Влада Роса в описі цього відео. А ми не прощаємося з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною. Агай!